Ну ты посмотри голову, подними. Видишь, что я на скорость? Тим, уходи, зачем? Ниже, Тимур! Право есть, право есть. Чего? Остаешься? Парни, уши. Один с ним. Стой, стой.
вернись. Паша, с ним вернись. Делай! Пойдем! Не пятись, ребят. Парни, назад не пятись, ближе к игроку. Дай. Время! Один с ним. Один, Слава, аккуратнее, не бросайся. С ним аккуратно. Здорово. Один. Один. Оттянулись! Оттянулись! Валера, ниже, Валер! Здорово, Слав! Спокойно, через голову! Есть, Арчес, есть! Картинку разбиваю. За игроков, за игрока выходите, можно. Свои. Маша, из-за игроков выходите. А кто поможет? Ой, домой. А он играет, Рома Е. Рома Е. Ты чисто убиваешь мяч. Он не играет. Парни, все на одной стороне, Валера. Паша, нихуя тебя там осадили. Нихуя тебя там осадили в чате. В СВЛ. Ну зайди, прочитай. А где это? Текстовый? Да кого? Парфенов пишет. Не вводи в темп! Стой! Маш, к нему ближе. Движение направо! С ним, Маш, с ним! Хорош! Шире! Есть, дом. Все, это нельзя. На мяч! Делай! Здорово! Пошел!
турика не будет, пацаны, 16-го. Мне Орг сегодня, ну как сегодня, блядь, 2 часа назад в инсте ответил, он сказал, турнира не будет. Попозже новую информацию я скину, так что пока нихуя. Проекция мяча находится на линии. Перехлынут. Ой-ой-ой. Приходится опять. Поймал, бро? Посмотри. Тимур, болит, можно поменяться. Мой. Рома есть! Тайм-аут. Ну все, задняя пошла. А куда мне дать?
Выйди туда, хорошо. Пойди сразу, урок. Что так? Сразу игроков! Перед собой сразу! Игроков сразу! Баха, а можешь пойти спросить Кумзер, когда уезжает? Я. Один. Хорошо! Руками раз, руками два. Без кола. Толкни его, бля! Оп! А тут не было, Пах, Паха, контрольный вопрос. Ты кто? Ты где поиграл, чего добился? Сейчас он тебе расскажет. Я тебе ждал долго, блядь! Пускай. Илюх, дай! Хорош! Помогай, дай здесь стоит, помогай, пожалуйста! Кирюха, с ним, аккуратно! Он сам придет. Все, спокойно. Слав, через центр наверняка. Через центр только наверняка. Вдвоем! Как ты гол? Стоим! Чё за нытик, блядь, вообще? Ром, игрока возьми, не спорь. Потом разберешься, чем. Все.
А тут бой. Одно, чего? Что ты его принимаешь? Хорошо, что он хотел сразу же. Играем. А ближе к нему, прям ближе, ближе. Ближе. А, ближе к нему. Ног, сейчас. Подожди, Тони. По игрокам встали. Два. Один на него, не вдвоем. Один. Вот, Роб, слева, ты Они открылись. Открылись. Простите, красавцы. спокойненько. Да вон, блядь! Здорово, стал, правильно. Должен играть. Он от этого не побежит. Пошел, сходу бей! Ниже, ребята, ниже! Хорош! Один. Минута 20. Ваня, собраться! Внимательно сзади, без привоза! Гоп, ребята! Покомпактнее сзади, покомпактнее! Валер, ниже, Куда он вдвоем, ребят? Коли сюда, вот, разворачивай его! Слева, теряй! Короче, пока. Вот, можно играть. 2. 3. Спокойно! Хорошо! Жека, закрой! Назад! Дай!
Хорошо, вперед! Давай, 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 давай! Давай, устал мяч! Беги просто, беги! Помоги ему! Ну все, не кричи, Лёв! Есть, есть, есть! Есть! Помочь, защите, помочь, кстати! Хорошо! Защите, помогайте немного! Делай сам! Еще! Давай, давай, Женя, тащи, тащи сам! Давай, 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 давай! Хорошо! Так, точнее! Давай, Женя, давай! Ну! Ну! Ай-яй-яй-яй! Хорошо! Сразу, сразу помощь! Проекция была, я видел, как я сказал. Давай, давай, мяч бьется. Браво! Можно? Пожалуйста. Хорошо! Помочь защите! Вернуться, вернуться! Боже! Ребята, ребята, висит! Нападение интенсивно! Кто устал, смена есть! Хорошо! Готов! Внимательно! Далее, далее, да. Хорошо, спокойно. Один. Дальше ноги высить. Красавца, хорошо! Давай, давай, давай! Пойдем, делай! Хорошо! Давай, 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 давай! Парни, по поводу замен. Устная. Последнее предупреждение. А мою команду. Если еще раз такие замены, я буду желтого отменять в другую сторону. Не надо, не насилуй себя.
Слава, возвращайся, возвращайся. Ребят, кто забил? Надо, не надо! Давай, дай ему сделай! Гол! Второй раз, Тимур! Хорош, Тимур, давай! Олег, назад, назад, Олег! Олег, назад! Нет, откроешь его, знаешь, не в центре поля приезжает. Правильно, правильно, Артур, правильно! Тимур, готов! Ну здорово, здорово, катайте! Катайте! Здорово! Маша, вышли, Маша! Ой, ой, ой! Центр, парень, центр! Плохо, плохо, пошел, вперед! Пошел за, пошел за! Здорово! Маша, вернуться, вернуться! Пошел, пошел, пошел! Маша, вы! Поджимай, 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 поджимай! Один, два, Быстрее, быстрее, блядь! Ровные. Нельзя, нет, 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 нет. Здорово. Верно! Значит, ты слушаешь, Ваня! Тихо, тихо. Причем слушаешь ты? Подождите! Я стоял. Повернулись ниже. Один. Один на него! Хорош, Сань! Центр, парень, центр! Прилепились, один на мяче! Кирилл выше, да!
Это, ваш плотник, ваш плотник. Кирилл, с ним не бросайся. С ним. Пусть через ногу играет. Повыше, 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 повыше. Хотя бы. Отбивай домой. Кирилл, с ним. Сам! Давай, давай, сам седьмой. Спокойно, спокойно. Некуда. Иду коза! Здорово! Давай, давай! Забивай! Заберите игроков! Нападающий защите помогает. Давай, хорошо, внимательно. Читай. Вот теперь желтая. Желтая? А это желтая, да? Вот красавчик. Я попросил. Что же делал замечательно? Попросил. Спокойно! Ну наем-то! Корпус спокойно! Я говорю, успокойся, ёбан. Хорошо, давай, спокойно, спокойно. Спокойно, спокойно. Горишь? Я протиган. Я вот показываю, знаешь, с момента играли. Спокойно, не приводите, футбол. Да наш тайм-аут, Петя. Хорошо! Давай! Спокойно! Спокойно! Сколько осталось? Горишь? Третий остался. Подставляешься и один. Ладно, пошел. Внимательно, с качками. Перед собой внимательно. Хорошо.
Догнать, Женя! Все, порядка, вернулись, все, спокойно. Пешком, спокойно. Делай. Хорошо. Перед собой игроков, внимательно. Внимательно, да. Хорошо. Они сами придут. Красавцы. Молодой, подогрейся. Хорошо. Хорошо. Горит. Еще. Жень, за спиной. Хороший отход, здорово. Пошел! Хорошо, спокойно. Внимательно. Ребят, дальше удачнее. Назад. И идет. Давай, Женя. Пошли, ребят! Вот! Да блядь, случайно! Три раза бьется нога! О, классно! Ладно, пожалуйста, Не надо, Ром, Все, выиграли! Хорошо! Давай, Наш будет! Хорошо! я просто не слышу. Я перед ним слышу. Грэм. Давай, Женя! Хорош! Хорошо, спокойно. Не завлезу, пас, спокойно играй. Пойдет. Вот. Внимательно. Еще. Маша. Сам пойдет. Маша. Играть. Хорошо!
Один. Забивай, да. Хорошо. Сам пойдет. Хорошо. Делай, конечно. Хорошо. Давай. Ближе, подожди. Давай. Хорошо. Сзади один остался. Один. Можно играть. Два. Давай. Хорош. Сели, дома. Домой. Давай. Я не говорю, съесть, я говорю, съесть, я вообще Погоди, надо катать минуту. по игрокам. Пошла последняя минута. Играем. Давай. Один встречать, не пятится, забрали игроков, Паша. Давай. Здорово. Артур есть. Шире, Марк, дайте. Один. Хорош! Давай, Слав! Хорошо! Давай! Иди вперед. Быстрее! Охраняй. Один встречайте.